Ну давай. Что ты можешь петь? Гамму. Давай. До ре ми фа. До ре ми. До ре ми фа фо. Ля. Я сама. Я си. До. Я сама. До. У тебя получилось. Правильно. Так, а песенку какую-то, кроме гаммы, еще что ты знаешь? Еще гамму люблю. Песню красивую. Ну, давай. Колыбельную песню. Да колыбельную давай. Я где-то тот-то мишка, не годит на кошка, не годит на кошке на друзья. Белому медведь о себе уме. Попала-пала, попала-пала, и себе моя мишка не гнется, как у мишка, как у мишка. Так, давай другую. И у мишки есть девка на помимешке, на помимешке. Молодец. Давай теперь другую песню. Теперь я люблю спеть корову. Теперь я могу спеть красивую песню. Давай. Корову. Давай. Сергал, ну почему, почему? И корова мычит у гориса. Почему, почему, почему я нет? Я нет, не иду к огонь. А я здесь умес, но как корова. Ну каково я беду за бонапет, а как и голос, и как и жаспет, ну к мультикам нагрелась, да как еще-то, как у мешков, на тебе сою и делка за полосами на такела, на семи солнце, на белом солнце найдется, на полосами. Все, это была авторская. Теперь давай, какую тебя песенку тетя Ламара научила? Научила. Мне уже попела гамму. Теперь я буду спеть вот такую песенку. Та-ба-та-ба-та-ба-бомба. Про медведя. Про медведя? Да. Давай. Аминка, что? Ты мне скажи, кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Музыкантом. Молодец. Как папа? Да. И как мама, да? Да. А кем ты именно хочешь быть? С папой.